Здравствуйте, уважаемые зрители. Обещал вам снять во дворе видео про маньяков, но начну его здесь, возле нашей реки. Посмотрите, вода немножко приподнялась. Хорошо приподнялась. Я видел, здесь уже рыбаки ловили рыбу и так далее. Короче, это наши бугры. Видите, наш железнодорожный мост, там стадион. В общем, к чему я веду? Вот на этой дороге, по которой я сейчас буду идти домой, сейчас только гляну, Здравствуйте, это я. Нет ли тут пустых пляшек? Потому что я сейчас, ребята, хожу бутылки собираю, блядь. Человек с двумя образованиями, блядь. И это, и... И двумя образованиями, и человек, который был в Кремле, блядь, в Кремле сидел, блядь. За одним столом с кучмой хожу бутылки собираю, блядь. Все забрали. Ну ладно, суть не в этом. Мы говорим о маньяках. Как-то оно будет. Я не боюсь смерти, Никогда не боялся, и когда против торгония восставал, и когда Ой, имел... и когда в Кремле держал ответ перед э, членами ЦК КПСС за Украину, почему я хочу, чтобы она стала независимой. Это было май 1990 года. Вообще было закрытое заседание. Я о нем уже писал и иногда рассказываю э, об этом событии. Но сейчас я говорю о маньяках. Короче, прогуливаюсь вот по этой дороге здесь частные дома я их снимать не буду поэтому я снимаю сейчас себя это самое значит я встретила двух мальчиков двух мальчиков один светленький красивый такой паренек невысокого роста и второй такого роста как он только пухленький такой полненький уже темнело я не помню когда это было ну наверное Месяц, два месяца назад, где-то так, в это время уже вечерело, скажем так, и я их остановил, вернее, они меня остановили, я иду, смотрю, два пацана идет, уже вечереет, вечереет, а в лесу, когда я выходил, именно отсюда, в лес захватил, заходило двое людей, сначала, а, э, ну, я не знаю, ну, с виду, девушки или женщины, одна высокая, одна чуть пониже, а за ними как бы так угловато, как бы крадущись, заходил еще один мужик. Он был легко одетый, хотя была такая погода прохладненькая довольно-таки. Ну, суть не в этом. Короче, я иду, вот там сейчас возле стадиона, они меня остановили чуть-чуть дальше за той второй брамой. Туда мне еще надо дойти. В общем, они меня остановили, эти дети. И один хлопец этот, он мне так понравился, он говорит, дядя это вы маньяк прямо в глаза я чуть не, не офигел блядь. я стал стою, говорю С чего ты взял а у меня была на мне зеленая курточка такая знаете, э, ну такая я в ней хожу тоже картон собираю там по городу, э, пустые бутылки вот и он говорит э, ну меня говорит дядя похожий на вас какая-то птица а это нырок этот э, значит дядя похожий на вас это самое нес к мусорникам. Я чуть не офигел. И этот хлопец рядом стоит. Я говорю, а как это дядя выглядит? Он говорит, вот так как вы, высокий, в зеленой курточке. Я говорю, блин, говорю, а где? Он говорит, там на мусорниках. И показал где-то рукой, ну, на сторону города. Я говорю, сынок, говорю, понимаешь, маньяк, маньяк, он всегда имеет определенные параметры. Он ходит, подругу, вот я всегда, вы меня в городе видите, да, я хожу спокойно, свободно, блядь, мне вообще насрать, я всегда старался защищать детей, они у меня на руках, считай, росли, эти дети, я во дворе многих детей воспитал, через разные виды спортивных занятий, там, и всего остального, вот, сейчас, мой собака на меня будет гавкать, я не знаю, тут, на углу, ну, короче, все люди, которые меня знали, вот, все скажут, что, что дядя Сережа, ну, не тот, который там что-то сделает. Но я себя не оправдываю в этом плане. Я вам хочу рассказать о сути, что, возможно, я таки и нашел этого хлопца. Значит, смотрите, мальчик рассказывает, что его, что его, значит, несли к мусорнику, а так как он ходит на борьбу, то он увернулся, ударил этого дядю, чем-то ударил, вырвался, короче говоря, и это... Но во время разговора он так задумался и говорит, что у него был немножко странный акцент. Ну, как, не акцент, он как-то сказал, но он, он вроде так сказал, что он немного странно говорил. Вот этот момент, знаете, вот. А я всегда очень внимательный к этим деталям. Я вообще все запоминаю, когда ко мне, со мной кто-то что-то говорит, рассказывает мне там или что. Все, дословно, я помню время, дни, даты в этом плане. В общем, я с ними поговорил, рассказал, как нужно действовать в таких случаях, когда тебя захватывают, например. Он говорит, я сам на борьбу хожу. Хожу на борьбу, я, мол, типа все знаю. Я говорю, ты против сильного мужчины не успо... сможешь устоять. А он же маленький, понимаете? Ну, маленький ребенок, но ну, невысокого роста. Это самое, это, говорю, ты, говорю, если что, сразу бей в кадык, блин. Если он тебя взял, бей. А если он тебя так взял, что ты не можешь руками что-то делать, то ногой старайся в пах ударить. Блин ударить, а если, говорю, и это не проходит, то постарайся обмякнуть, то есть, мгновенно расслабься, как будто бы ты умер и тогда у маньяка точно так же рефлекторно срабатывает инстинкт расслабления, и вот когда он расслабится то есть ты расслабился, и он сразу раз, думает, мать может же умер он хоп, расслабляется, и в этот момент ты бьешь, блин. понял да, это один из главных способов освободиться от захвата. короче ну, так как на, мне в армии, <рискот> в общем, я ему это поговорил, вот я уже дохожу к этому месту, значит, и мы расстались. Вы не поверите, какой-то мужик шел в военной форме, и эти двое детей пошли в сторону э, этого самого леса, в сторону леса. Я говорю, ребята, вы что, курить? Они говорят, да не, мы не курим. Я говорю, не балуйтесь, еще вы вечерами ходите, идите домой, у вас же дома родители ждут. Все. Они, видимо, хотели поймать маньяка, Пойня... поймать какого-то маньяка. В общем, про что я хочу сказать э -э про маньяка. В городе много людей, которые подпадают под разряд маньяков. В том году весной я видел двух мужчин, которые прикрывали внешность красной губой. Красная губа, знаете такая, она похожа издалека похожа на повязку медицинскую такую красного цвета. Значит и одного я видел. Кстати, просто буквально на проектовой или как она называется. Ташу от ЖД от автовокзала едет на кольцо Ровенское. Значит, я там видел возле того магазина, он там ходил, но он такого, невысокого роста, черноволосый, это самый. А второго я видел напротив, как это, музея леса. Он остановился с велосипедом, типа ремонтирует велосипед, блядь. А я, знаешь, знаете, как раз ехал в лес и так резко свернул с дороги туда, хопа, он аж испугался, блядь. Испугался. Я смотрю, у него губа что-то красное на лице. Потом я смотрю, он ее снимает и бегом кладет в сумочку, в торбочку и до меня. А в руке держит отвертку, блядь. И сам к себе говорит, там мне хотя бы выпить. И каждый, иди, каждый, подрежи мне тут. Я это самое, я с кармана на жару достал, блядь. Я говорю, чувак, говорю, сейчас я тебя подержу, нахуй, блядь, если хочешь, блядь. Я говорю, твой велик ты ремонтируй. И сам поехал. И сам уехал. А надо было, блядь, его заснять, конечно. Это самое. Ну, я людей стараюсь сильно не снимать, потому что люди разные функции в лесу выполняют, там, кто-нибудь там наркоту сеет, кто-то еще что-то. Короче, знаете, ну, у всех свои дела, вот это. А доказать, я же его на горячем не поймал, там, на ребенке, там, или на старике какой нибудь В общем, вот это красная губа. Потом, это самое, что я еще вам хотел сказать? Значит, недавно я заходил в один магазин, пока я не буду говорить, какой магазин, магазин, и там был мужчина. Он, кстати, выше за меня. Выше за меня. И действительно у него есть дефект речи. Определенный. Этот мужчина рассказывал, что он привет. Что он это самое э, получил травмы в результате в результате аварии. Это я помню, как он рассказывал. И он был одет в синюю курточку. Ну, скажу, что она, не скажу, что она супер современная, но из новых образцов. Такая курточка синяя, плащевка. Значит, сумка у него была то ли Nike, то ли Adidas. Тоже таких каких-то оттенков, этих самых светлых. Он был в очках. В общем, и говорил, да, действительно, знаете, какая речь у него была? У него была такая речь, как будто металлическая. Иногда используют иностранцы на сегодняшний день, чтобы подделать свою речь, там, используют электронные переводчики, такие, которые подвешивают возле шеи там или это и они могут говорить гортанными звуками в то время когда вы Слышите речь? Вот такую речь, как будто бы диктор, эм, знаете, есть балаболка, блядь, такая передача, не передача, а программа. Там есть дикторы различные. Вот они говорят таким голосом металлическим. Вот, кстати, я уже прошел это место. Вот там, вот за этим вторым ходом, я этих мальчиков видел. Видел этих мальчиков, блядь, понимаете, да? Ну, короче, я могу много что вспоминать из своей жизни, где я там с кем сталкивался, и в лесу, и в городе, например. Ну что я хочу сказать? Что люди следите за детьми, блядь. И поймите, что я хотя и бываю возле леса и езжу в лес. Например, ну, в лесу, конечно, я один... Не, видел одиноких детей. Видел, блядь. О, блядь, я видел детей. Одиноких дев... Девочку помню, одну я видел, блядь. Ужас, короче говоря, ужас. И это, потом я даже ради нее ходил в село, блядь, вы не поверите. Я ходил в село и нашел ее мать и сказал, что ее ребенок сам в лесу. Она говорит, дахай хай сбираю". она уже сбирала чернику, сбирала, еще она Я говорю, блядь, ты что, ебанулась? вы извините, я ругаюсь часто. Это самое, я говорю, ты что, говорю, больная, блядь? Я говорю, сам ребенок в лесу, говорю, там какие-то мужики лазят. Я говорю, ты это, что я ее буду охранять сидеть? Я говорю, мне домой надо под песком. Да, подпускают. Вот и, короче говоря, я не знаю судьбу этого ребенка, э, что там, что с ним случилось, короче говоря. Но, но вы должны понять, что ни в коем случае э, одних детей никуда не отпускайте, никогда. Понимаете? Я даже помню, мои дворовые хлопцы э, ходили типа шашлыки, сосиски там, э, сердельки жарить в лес. И то я они меня не приглашали, и то я знал примерно, где они будут, и вынужден был ходить немного присматривать, потому что, блядь, я знаю, что такое лес. Ко мне в лесу и с ножами выходили, и с пистолетом, помню, блядь, чувак один был, и один раз даже с автоматом, настоящим автоматом Акаба. Это самое... Ну, я уже... Ну, я был опытный, конечно, хлопец, блядь. Молодой, крепкий. Таком бегал хорошо на велосипеде, хорошо в лесу ориентировался, в общем это. А сейчас мне уже честно говоря насрать, потому что я уже старый и больной, так что у меня там меня уже хотели пару раз на органы порезать, блядь. Но я им справки показываю, блядь. Я не, они... это да, один раз даже меня чуть-чуть не порезали на органы, блядь. два раза, блядь. два раза. Блядь. Причем мне а, хотели почки вырезать. Я говорю, да вы говорю, хоть на мои почки гляньте, блядь, Там же говорю, нема ни хера, еле хожу. Вот. Они говорят, да ничего, говорят, мы промоем, промоем. Так что, родители, пожалуйста, оберегайте своих детей. Они идут в спортивную школу и сами, возвращаются сами со спортивной школы. Блин. Да, вы их за ручку водить, конечно, не будете в этом плане. Но все равно иногда Создавайте, может, какой-то комитет, иногда следите за ними, потому что вы видите, что есть случаи нападения. Я уже не говорю про взрослых. Взрослых изнасиловать гораздо легче. Как делают? Приглашают домой, на день рождения, там, наливают клофелин, Это самая простая процедура. И потом они засыпают, их насилуют во все дыры, блядь. И все. И при этом заражают болезни, могут кровь забрать. Это такой простой путь. Те, кто владеет гипнозом, спокойно людей гипнотизируют и то же самое насилуют людей. Это самое. Да, и такие факты очень нередки в Костополе. Это самое. Тоже птицы. Мужики рыбу ловят. Нередки такие случаи. Короче, я про них, кстати, вам неоднократно рассказывал и буду рассказывать, как это все делается. Не только деньги воруют гипнозом, но и насилуют. Ну, не самим гипнозом, а будет у вас в состояние, э, что вы типа сомнамбулизма, так это называется. И потом, говорю, с вами разговаривают, и вы сами там раздеваетесь, короче, это. Есть несколько видео, я когда-то был, находил на сайтах интернета, где наших Костопольских людей, э, девушек молодых, там, ну, буду говорить пока только про них, потому что у вас, вы можете посидеть, точно так же, как и я. Это самое ставят раком, извините меня, блядь. Они в бесчувственном состоянии, их насилуют, блядь. Они вообще, например, первый клиент слазит с нее, она просто падает в бесчувство, а второй ей говорит, что ты кажи, ей кинул, постави раком, давай, еще я ее вдую. Понимаешь? И это все снимается где-то в Костополе, в каких-то квартирах, на домах, куда их приглашают. Блядь. В общем, ужасная вещь. Ужасная вещь. Я во дворе, когда сидел, я следил не только за своими, за теми детьми, которые у меня живут, но ко мне во двор приходили многие дети, блядь, с других дворов, это самое. Ну, вообще, блядь, даже дочка судьи Торгония приходила к нам во двор. Она говорила, у вас тут вот так хорошо, блядь, можно спокойно посидеть. А дети при мне допоздна сидели, блядь, до 12 часов, блядь, иногда до часа. И родители не боялись, они всегда там выглянут, ага, где Сережа сидит. Сидели, Серега, ага, все нормально, спокойно, блядь. Все, а я всегда ложил, любил засыпать в два, в три часа ночи, и же я потом их разгоняю, и они уже шкандипают домой. А потом у нас во дворе появился торгоний сам, глава суда, начал там дочку оттуда выгонять, и потом уже возникли всякие моменты, потому что торгоний всегда засовывал свой нос куда не надо, в любую семью. Используя свое судебное положение Поэтому в моих этих предыдущих видео, где я рассказываю про судью Снечук Вы должны понять, почему я так против у вот таких судей, как она Которые сразу видно, что они не собираются выносить справедливые решения Справедливо рассматривать материалы дела Они вообще не разбираются в судебном процессе И поэтому вы чувствуете себя всегда ущемленными всегда как будто против вас совершается насилие то же самое что изнасиловать физически человека то же самое принести такое решение как судья с личиком выносит понимаете, без учета ваших аргументов, без вписывания их в это самое, и так происходит. И это все связано. Если бы у нас были нормальные судьи, то машины бы в центре города вообще не стояли, потому что там нет парковок и стоянок машин на пешеходных переходах, возле домов, по дворам, там. а была бы парковка какая-то. Если бы были нормальные судьи, у нас бы люди не, не зазнавали таких втрат по коммунальным вопросам, э, вот. Да и у нас многие люди еще до сегодняшнего дня жили. А так людей лишали имущество. но я иду мимо дома, я снимать его не буду. Тут э, у человека тоже забрали квартиру, блядь, за коммунальные долги. Поселили в бомжатню. Я, кстати, туда приходил. Он не раз пожаловался. Я туда приходил, порядок на блядь. Там такие крутые хлопцы, блядь, что вообще, блядь. Я только зашел, они на меня начали рявкать, типа это. Но я был хлопец такой серьезный пришел, осадил их пару раз, блядь, все, и от того чувака отколупались, блядь. И вообще, все костопольские бомжи, если у них была проблема какая-то, они все ко мне приходили. Я им паспорта поделал, я вам рассказывал когда-то и все остальное. Но мы сегодня говорим о маньяках, поэтому все, что я пока что мог вам сказать в этом в одном видео, я сказал, что берегите детей, особенно, и себя берегите. Не ходите в гости. Даже к друзьям, даже к некоторым родственникам, блядь. Например, можно зайти к дядьке, и он себя кровь кровью выдает, блядь. Такие факты тоже есть. Вот, там, чтобы кофейку, чайку попить, блядь. Тоже ведет в состояние гипноза, блядь, и это. И здесь, блядь, и у вас кровь заберут, блядь. Могут и литру забрать, и полторы, блядь. И такие случаи всегда бывают. Сейчас я поговорю со знакомым. Спасибо за внимание. До скорых встреч.